28 квітня близько 120 юних талантів Слов'янщини вітало все місто. 12-та щорічна церемонія нагородження учнів-переможців у різних напрямках діяльності проходила у палаці молоді юність. Почесними гостями та керманичами флотилії талантів стали представники міської влади. Я хочу, щоб усі на цих хлопців. Це наша гордість. Потому что мы гордимся такими детьми, мы гордимся такими хорошими, способными э, детками и, конечно же, их педагогами, потому что, прежде всего, это заслуга педагога, заслуга родителя, который составил все условия для того, чтобы ребенок мог посвятить себя знаниям. Молодцы ребята, мы гордимся вами. И хочется сказать всем огромное спасибо за ваш вклад, за ваш труд. Потому что по результатам всех ваших олимпиад Славянск занимает достойное место не только в области, но и на Украине. Те победители, вот пять человек областных олимпиад, они достойно занимают звание лучшими в Донецкой области, как представители Славянска. Нельзя не отметить работу педагогического лицея и всех участников Малой Академии наук. Потому что то, что делаете вы сегодня, это пригодится вам завтра, это нужно нам. Потому что когда вы делаете свои научные труды, это действительно достояние становится города, потому что вы делаете очень большое дело и на очень серьезном высоком уровне в вкотре краще з кращих отримують спеціальну стипендію від міської ради та мира міста Валентина Рибачука. Так було и цього року. Переможці областных та лауреати всеукраїнських олімпіад, їх робота была оцінена гідно. С одаренными детьми и вообще работа в этом направлении она проводилась всегда системно, городским советом, городским головой. Я скажу честно, что вопросы, связанные с поддержкой одаренности, вообще работа с одаренным детьми в нашем городе находится на достаточно высоком уровне не потому что мне сегодня приходится об этом говорить с одной стороны это постоянная поддержка со стороны городского совета. Я скажу, что в нашем городе, в одном из немногих городов Донецкой области, существуют стипендии, персональные стипендии одаренным детям. И сегодня сертификаты на их получение будут вручены с одной стороны. С другой стороны отмечаются в том числе денежными премиями учителя, по линии, я еще раз подчеркиваю, городского совета и городского головы, учителя, которые Непосредственно підготували цих дітей. То есть в організаційному плані этот вопрос стоїть очень. Ну будемо говорить, основательно разом із дітьми на святі були присутні і їх викладачі, без сумлінної та наполегливої праці, яких Слов'янськ би не входив до п'ятірки міст лідерів освіти у Донецькій області. Викладачів юних геніїв та їх батьків вітали колективи міста. Окремо, потребно сказать и про небайдужих до обдарованную молоди дорослых это мероприятие еще раз говорю по праву уже считается в нашем городе традиционным я хочу сказать что круг людей которые имеют непосредственно отношение к организации, к проведению этого мероприятия, он, к счастью, для отдела образования, к счастью, для всех нас, я имею в виду учителей, я имею в виду родителей, я имею в виду наших детей, он остается прежним. Это наши помощники, это руководители предприятий из Славянский завод высоковольтных изоляторов Лариса Анатольевна Бурлуцкая, председатель правления, генеральный директор. И Максим Николаевич Флерко, генеральный директор закрытого акционерного общества «Бетонмаш». И за заруб и Валерий Юрьевич ⁇ частный предприниматель. И Перепечаенко, Татьяна Георгиевна ⁇ частный предприниматель. И Шуткевич Николай Петрович, Харченко Андрей Алексеевич ⁇ депутаты городского совета. Навак Алексей Альбертович ⁇ директор славянского отделения Энергобанка. То есть это костяк тех людей, которые на протяжении буквально последних 10 лет делают все для того, чтобы создать нашим детям... Детям, которые смогли продемонстрировать, проявить свои таланты, я еще раз говорю, на общегородском, на всеукраинском, на областном уровне, чтобы по достоинству оценить их труд и отметить те заслуги, которые они делают именно на первом этапе своей жизни. Загалом уровень заходу был очень высоким. И не дивно, адже в зале была присутня справжняя интеллигенция, как уже сформована, так и будущая. Скажи, пожалуйста, ты сегодня и выступаешь, и, может быть, и награждают тебя? Я не знаю, но я знаю точно, что я выступаю. Я танцую танец, желтые ботинки и деревенскую плясовую. Ну, значит, ты творческий человек, и что ты можешь пожелать творческим ребятам, которые здесь сегодня в зале? Ну, я, конечно же, желаю им успеха, счастья, здоровья это самое главное, чтобы у них все время все было хорошо, чтобы у них были э, очень достойные грамоты для них. Ну, как ты считаешь, важно быть вот таким э, перспективным, творческим, горящим человеком с самого юного возраста? Или можно просто отдыхать и наслаждаться жизнью? Я не знаю, конечно, я думаю, каждый человек считает по-своему. Я думаю, все-таки нужно заниматься с самого детства. Если, допустим, вот ты будешь заниматься уже с 23 лет, тогда ты уже не сможешь ничего.